Исповедь неверной. Почему же все так получилось? Давай посмотрим вместе. Новый расклад Таро для мужчин. Как всегда, с вами Вика. Настраивайтесь на расклад. Для энергообмена ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал, делитесь видео с друзьями. Ну и кто самый стойкий, кто досмотрит видео до конца, в конце видео получит приятный бонус. Ну и, конечно же, давайте-ка смотреть, в каких энергиях вы находитесь. И не забывайте, что это общий расклад. С кем-то он больше резонирует, с кем-то меньше, кому-то, может быть, не подходит. Кто-то может смотреть просто как сериал, да? Спасибо вам за комплименты, за то, что некоторые из вас смотрят просто ради моего голоса. Мне очень приятно. Ну и, конечно же, кто хочет записаться на личный расклад и на диагностику негатива, телефон под видео. Итак, что я вам могу сказать, мои дорогие, любимые мальчишки? Слишком много всего вы взваливаете по жизни. Да, вы силач, вот вы силач во всех смыслах этого слова, и физически, и морально, как угодно. Но вот первая карта у нас выпала, вы слишком много на себя взваливаете, прекращайте это делать. Да, с одной стороны, это хорошо, что вы сильный мужчина, стараетесь по максимуму всем помогать, все тянуть. Кто-то детям помогает, кто-то внукам, кто-то родителям, там, друзьям и так далее. Но когда эта ноша вас немножко надломит, будет уже поздно. Вы слишком много на себя берете, вот я имею в виду даже вот перегруз эмоциональный. Нервно-психическое состояние мне ваше не очень нравится. У кого-то проиграется очень много стрессов, у кого-то могут проиграться недосыпы именно из-за вот этого перегруза, да. У кого-то, может быть, даже сбились биоритмы в каком-то смысле, да, может быть, вы долго не можете уснуть, кто-то день с ночью попутал, тем более, если вы работаете день-ночь, да, вот кто-то. Я вот вам сразу же советую, немножечко отдыхайте. Ну, побольше отдыхайте, потому что среди вас есть те, кто свой отдых поставил на паузу. Ну, то есть, либо же вы, может быть, несколько лет не ходили в отпуск, может быть, вы очень редко берете выходные там, или же это у вас один выходной, но в этот один выходной вы еще впахиваете, либо же на подработке, либо же дома впахиваете. Ну, то есть, фактически у вас нет отдыха. Сердечко у многих из вас, то, что оно потрепанное, это очень мягко, я говорю. И я сейчас даже не про диагноз, да, у кого-то из вас проиграются и сердечно-сосудистые проблемы, есть проблемы с сердцем, и это тоже связано и с вашим перегрузом, и это связано с тем, что слишком много переживаний и стрессов было в вашей жизни. То, что ваше сердце у многих, ну, как ледышка, как заморожено, да, вот зимняя вишня я такие обычно называю, чтобы вас разморозить, ну, я не знаю, что это нужно сделать. Почему так? Давайте уточним. Ну, кто бы сомневался, это женщина, которая сейчас находится далеко, с которой вы либо же редко общаетесь, либо вообще не общаетесь, но которая была центром вашей вселенной. Это она постаралась, чтобы вы находились в таких энергиях, да? И неважно, это недавно было, у кого-то это уже может быть пройденный этап, но то, что ваше сердце у многих сейчас находится вот именно в таком замороженном состоянии, то есть вы, ну, либо же не можете влюбиться. Вы можете понимать, что да, вот женщина вроде бы неплохая. Вот, к примеру, кто-то из вас познакомится, да, с новой женщиной, и неважно, в интернете, либо в жизни, вы понимаете, да, красивая, фигуристая, вроде бы неплохой человечек, а в душе тишина, в душе штиль. Давайте как раз под эту тему сделаем маленький опрос. Напишите, ребят, вот вы по себе чувствуете, что, ну, реально, да, что вы не можете влюбиться. Вот несмотря на то, что вроде бы и неплохие женщины там бывают, вам встречаются, да. У кого-то, может быть, даже интим был, да, какие-то романтические отношения начинались.
Но, тем не менее, вот именно, ну, не ёкает. Вы можете даже сами говорить своим друзьям, ну, не могу, ну, не ёкает. Понимаю, что хорошая, ну, не могу полюбить. Вот напишите, у кого была такая ситуация. Еще что хочу сказать. Вы человечек, в принципе, такой довольно общительный, язык у вас очень подвешен. Вы можете рассказывать, ох, часами можете рассказывать, и кто-то анекдоты, кто-то какие-то истории. Вы человечек эрудированный, с вами всегда интересно. В свое время вы были, ну, либо же сейчас кто-то, вы душа компании, можно сказать. Потому что очень и очень интересный рассказчик. К вам тянутся люди, вас люди, в общем-то, уважают, потому что вас есть за что уважать, и вы это знаете. Далее, что еще? Давайте быстренько в двух словах. Что мне еще? Ой, какой вы мечтатель. А как вам хочется любви, ребят? Ну, в очередной раз у нас сигнификация выпадает, что вам так хочется именно любимой женщины. Не каких-то пустышек, да, с которой можно там чисто с бобиком пошалить, да, в будочку ей забежать. Нет, это все не то. Причем вот даже есть такие среди вас, кто попытался вот, ну, покрутить романы, да, скажем так, может быть, один, кто-то несколько. И когда вы вот на себе испытали, что с нелюбимой женщиной интим не тот, ощущения не те, ну вообще все не то, да, и даже после этого кто-то из вас могли закрыться и опустить руки и сказать, ну елки-палки, да, где же искать ту единственную, все те, что попадаются, но я не могу в них влюбиться. Вы человечек очень такой, в чем-то даже наивный, в чем-то вы доверчивый, и это, конечно же, иногда играло с вами злую шутку. Та самая ваша такая вот доверчивость. Ну, погнали, мои хорошие. Давайте-ка теперь ближе к раскладу смотреть, что же за женщина к нам пришла, да, которая будет сегодня нам исповедоваться. Сразу же у нас выпадает женщина, которая неискренняя была с вами по жизни. Она вообще такая неискренняя, ну, по сути своей. У нее всегда какие-то тайны, у нее есть скелеты в шкафу. Хотя когда-то вы ее безумно любили. Я не скажу, что она была прям абсолютно к вам безразлична. Нет, вы ее привлекали как самодостаточный мужчина. Даже те из вас, кто на момент знакомства с ней, ну, еще не добился тех высот, которые сейчас вы добились, она вот видела какую-то перспективу у вас, да, вот она верила в то, что вы добьетесь, что вы можете. Она могла даже вам раньше говорить, да, что у тебя все получится, да, ты будешь миллионером, да, ты там и то сделаешь, и это. То есть когда-то она, ну, довольно тепло к вам относилась, хотя вы относились к ней лучше. У кого-то из вас есть ребенок, может быть, даже не один ребенок с этой женщиной, либо же вы хотели иметь детей, да, у кого как проиграется. Ну, то есть, смотрите, это однозначно либо же дама, с которой вы жили, либо это были длительные отношения, ну, с которой вы, ну, с женщиной, с которой вы, может быть, собирались хоть в гражданском браке, хоть в обычном браке, но жить долго и счастливо и иметь детей, да, даже если вы не успели. Это женщина, которая когда-то вам казалась такая белая, пушистая, но на самом деле она перевернула ваш мир. Пришло время, она перевернула ваш мир, и, как вы понимаете, не в самую лучшую сторону. Ну, в принципе, вот даже не нужно озвучивать, да, десятка мечей нам об этом все говорит. Она как будто кардинально поменялась, и вы сами, вот если вспомните такую вот ее трансформацию, да, как она менялась. Какой она была белой и пушистой в начале вашего знакомства, там, в начале отношений, какой она стала потом. Она стала мечевой королевой, да, такой хладнокровной. Она могла, ну, чуть ли не взглядом добивать, да, она могла быть такой эмоционально холодной. Ну, вернее, она стала такой, да, она не могла быть, она такой стала. Многие из вас чувствовали от нее холод. Холод
ну, по всем параметрам. Здесь мог исчезнуть интим с ней, либо же быть очень редким и действительно как обязаловка какая-то. Здесь и вообще какое-то отсутствие заботы, здесь отсутствие нежности, ласки. Но реально вот она стала мечевой королевой. Да, с этой женщиной вы расстались, но эта женщина оставила очень-очень большой отпечаток. И благодаря ей сейчас у многих из вас, ну, и такое предвзятое отношение к другим женщинам. Из-за нее у кого-то из вас появились и комплексы, и недоверие, да и вообще поменялась кардинально вся ваша жизнь. Давайте-ка посмотрим, что же она нам расскажет, да, почему вот все так произошло, вот то, что между вами было, почему все так произошло. Ох, как сильно вы ее любили, либо же сейчас даже еще любите, смотрите. Она прекрасно знала, что вы, ну, просто души в ней не чаяли. Она прекрасно знала, что вы ее боготворили до такой степени, что готовы были, ну, весь мир к ее ногам. Правда ведь? Она видела, она понимала, что вы супермужчина, что вы классный, да, что вы ее любите. Но очень быстро она, я просто рассказываю вам своими словами, да, уже как рассказ, кто меня первый раз смотрит. Я думаю, вам понравится, да, моя подача. Можете написать, кстати. Поэтому вот она как-то, она рядом с вами настолько кайфовала, она настолько расслабилась, что ее уже, конечно, ну сам дьявол начал искушать, и она пустилась во все тяжкие. Потому что знала, что рядом есть мужчина, который звезду с неба, который сделает все возможное и невозможное. Ну, ей стало немножко скучно. Вот скучно. Захотелось какого-то разнообразия, захотелось какого-то драйва, эмоций, да, потому что, смотрите, ребят, я как психолог просто вам еще немножко поясню. Люди, ну, такие существа, что мы привыкаем и к хорошему, и к плохому. Поэтому то, что вы ее любили, кружили, она к этому привыкла, ну, для нее это как поздороваться, да, вот ваши все подарки, цветы, там, все, что вы делали, она уже просто спустя какое-то время она начала считать это, ну, это само собой разумеющееся. Ну, типа есть дома муж, да, который всегда все сделает, чтобы я не чудила, он мне все простит и все поймет. Ей стало скучно, ей захотелось приключений, ей захотелось разнообразия, и у кого-то даже проиграется, даже интимного разнообразия ей захотелось. Но после того, как она получила это все, да, вот разнообразие, скажем так, она поняла, что все-таки вы лучший. Вот этих вот соревнованиях, да, среди мужиков, грубо говоря, да, все познается в сравнении. Вот она попрыгала по жезлам, да, вот когда изменяла. Она поняла, что все равно вы лучший. Но здесь все повернулось по-другому. Вы как будто вот почувствовали, что что-то не то, и вы начали отдаляться. Естественно, начали происходить конфликты, естественно, пошел холодок и в постели, и вообще между вами, да. Она не думала, что будет такой поворот, что вы так отреагируете. Она не думала, вернее, она не учла даже, что у многих из вас есть очень классная интуиция. Многие из вас могут точно так обратиться и к тарологам, да, к кому угодно, к магам, и точно так раскинуть картишки и посмотреть, да, изменяет женщина или нет. И, кстати, кто-то из вас даже это делал. Вы обращались по поводу того, что есть там соперник, либо же нет. Напишите, ребят, кто обращался. Она не учла, что вы человек, который безумно ее любил, боготворил, что вы можете так резко, кардинально поставить точку, потому что вы предательство не прощаете. Она ведь думала, что она, как знаете, попрыгунья стрекоза, да, в басне Крылова, если кто помнит. Она попрыгает, она поразвлекается, а дома ее будет ждать верный мужчина. Но немножко просчиталась. И сейчас, конечно же, когда уже прошло какое-то время, у кого-то больше, у кого-то меньше,
она кусает локти. Да, она продолжает искать мужчин, она продолжает искать какие-то жезлы, потому что одной плохо и морально, и физически, и материально вообще она не вытягивает. Потому что слишком сильно вы ее залюбили, слишком сильно разбаловали и приучили к хорошему. А теперь нет человека, который может ей это все дать и компенсировать, то, что давали вы. Она кусает локти. Вот по факту она кусает локти. Но в то же время она знает, что вы не простите, потому что вы человек, который как сильно любит, так же резко может оборвать все отношения с предателями. Напишите, ребят, у кого это проигрывается. Поэтому, мои хорошие, все так произошло по ее глупости, по ее дурости. И что самое обидно, вы-то старались, да, вы всего лишь любили, и вы готовы были весь мир к ее ногам, да? Но, к сожалению, вам отплатили черной неблагодарности. Видите ли, ей захотелось приключений. Ну, пусть теперь дамочка прыгает по жезлам и кусает локти. Потому что жезлы – это всего лишь жезлы. Это, ну, я не знаю, как это даже назвать, поматросить и бросить. Я не вижу, чтобы ее любили. Даже вот на перспективу я не вижу у нее достойного человека. Будут чисто потреблять ее. Вот поматросили и бросили. Может быть, так и должно быть, да, может быть, она это и заслужила. Ну и, конечно же, мои хорошие, кто досмотрел это видео до конца, давайте-ка посмотрим, что же нам советует Таро. Вернее, не нам, а вам. Что же вам посоветуют? Смотрите, те из вас, кто сейчас находится в очень негативных энергиях, может быть, вы недавно разошлись, может быть, кстати, у кого-то проиграется, что скоро может объявиться бывшая, и с ней может быть даже конфликтная ситуация. Так вот, эта конфликтная ситуация еще вам как будто откроет глаза на вот эту даму, с кем вы жили. То есть у кого-то из вас наступит прозрение. Вот именно через конфликт с бывшей, из-за нее, с ней, да, что-то, может быть, вы узнаете, опять-таки, про какие-то ее похождения. И даже, я думаю, кто-то среди вас перекрестится и скажет: спасибо, что отвели от меня такую даму. Лучше пораньше. Зато вся жизнь будет впереди. Поэтому, мои хорошие, глаза у вас откроются. Ох, что-то вы такое узнаете о ней. Вот такой был сегодня расклад. Кому понравился, ставьте лайк. Подписывайтесь на мой канал, делитесь видео с друзьями. И всем пока!